Вы посмотрите, что эти идиоты, кто это ставил, дилер или завод, сделали. Значит, как вы могли заметить, данный автомобиль имеет наверху кондиционер. Внутри это холодильник в кузове. Значит, вот компрессор кондиционера, вот у нас нештатные шланги. Они даже не кримпером обжали, а просто хомуты поставили от приводов. Ну-ка. Ну-ка, сейчас я одной рукой не очень удобно. Короче, a few hours later. Хотел я, короче, обосрать, ну и почти получилось. Вот такую вот фишку они сделали на муфту кондиционера. Ну, это рука-лицо. Что, нормальную фишку, что ли, сделать не могли? С замочком, без изоленты, без колхоза? Научить? Могу. Записывайтесь, я вам подскажу, как сделать нормально одноконтактную фишку. Достойно, по-заводскому. А не вот так вот, колхозно. Позорники.